Сегодня у нас совсем уже новогоднее настроение, даже елку мы нарядили. Мы сегодня рисуем рождественскую метель. Вот такую метель. Даша. Это Дашенька. Даша, сколько тебе лет? 6. Эта девочка пришла сегодня к нам первый раз. Как тебя зовут? Даша, 7,5. Даша. Это Софа. Софа, тебе сколько? 6. Это Софина метель. Варвара убежала на день рождения. А это у нас Олечка. Олечка у нас сегодня рисует Санту. Олечка. Вот такие у нас сегодня шедевры. Рождественская метель и Санта. Санта-Клаус. Санта-Клаус.